цыганы шумною толпой по Бессарабии кочуют. Они сегодня над рекой в шатрах изодранных ночуют. Как вольность весел их ночлег и мирный сон под небесами между колесами телег, полузавешенных коврами. Горит огонь, семья кругом готовит ужин в чистом поле. Пасутся кони за шатром, ручной медведь лежит на воле. Все живо посреди степей, заботы мирные семей, готовых с утром в путь недальний. И песни жен, и крик детей, и звон походной наковальни. Но вот на табор кочевой нисходит сонное молчание, и слышно в тишине степной лишь лай собак да коней ржанье. Огни везде погашены, спокойно все, луна сияет. Одна с небесной вышины и тихий табор озаряет.